Зерна истины. Господь, зови меня своей, и благодатный дождь пролей на зерна истины в чревах матерей. Среди неверия прорасти, раскрыться солнцу, расцвести они сумеют. Поддержи их и согрей. Ростки добра пробили твердь и подчинили жизни смерть. Господь, отцовством материнство разбуди. Пусть почки женщины внесут свой клад в божественный сосуд. Но страсть без близости духовной остуди. Господь, веди меня среди звезд и среди скал, в аллею роз, где я, как дочь твоя, напьюсь святой воды. Не упусти земной рычаг, не допусти в чревах страх, и почки женщины вернут тебе плоды.